дорогие огненцы, подошел к концу наш концерт, наша встреча. Я считаю, что многое удалось, несмотря на мой незаканчивающийся бронхит. Я все-таки справилась. Спасибо вам огромное. И еще одно стихотворение, которое написала давно еще, хочу прочитать. Единственное, что я его не нашла в телефоне, я попытаюсь его вспомнить. «Я выше не стану, а только со временем ниже, а после и вовсе с землей сравняюсь. Я громче не буду, но не перестану надеяться на Всевышнего, не прощаюсь. Становится тише. Да, ночь берет тебя за руку, и будто бы сотворить большую любовь легко и премудро, естественно, станется за благодать благодарить жизнью своей. Поймай меня на слове, жизнью такой, чтобы спорились дела, чтобы радовались друг другу, радовались те, которых я родила». Закончу я песней, которую я написала еще совсем, скажем так, подростком. И эта песня со мной идет всю жизнь. И мой любимый синий цвет, мой любимый синий ветер и вечер.
всем мира, добра, тепла и солнечной осени. И прекрасной холодной морозной такой зимы.